Проект по строительству новой школы на 990 мест и детского сада на 315 мест в жилом квартале «Прометей» представили главе города Айсену Николаеву. Выездное совещание с руководителем компании «Прометей» Григорием Сальвой, руководителем МУП «Теплоэнергия», службы эксплуатации городского хозяйства и департамента имущественно-земельных отношений глава столицы провел в ходе традиционного субботнего объезда. Проект трудоемкий, так как связан с масштабным сносом производственных зданий, расположенных в месте предполагаемого строительства. Но учитывая его важность, для нового жилого микрорайона он должен быть реализован. Компания «Прометей» с нашей поддержкой готовит проект строительства очень большой школы, практически на 1000 мест, и детского сада на 315 мест. Проект связан с большим сносом производственных зданий, расселением домов. И поэтому вот мы сегодня провели совещание с руководством компании «Прометей», теплоэнергии, городской службы эксплуатации городского хозяйства, департамента имущественно-земельных отношений, на котором выработали мероприятия по созданию условий для начала строительства этой школы. Это очень важный проект, и, конечно же, такая большая школа как раз автодорожному округу, вот новому 68-му кварталу, конечно, нужна. Также глава города встретился с жителями домов по улице Автодорожная, которые попадают под зону отключения от центрального теплоснабжения в связи с оптимизацией котельной Туймаада-Лизинг. Глава города дал поручение рассмотреть все варианты решения этой проблемы, в том числе возможность газификации 2 многоквартирных домов. Помочь в передаче ответственности по благоустройству прилегающей территории авторынка «Лера» попросило руководство авторынка. По их словам, несанкционированная торговля автомобилями, которая ведется на подъездах к рынку, мешает проезду транспорта и приводит к захламлению прилегающей территории. Глава города эту инициативу поддержал и пообещал, что соответствующее решение будет принято. Мы посетили ряд домов у нас по улице Автодорожной. Сейчас попадают под зону отключения от централизованного теплоснабжения в связи с оптимизацией сетей от котельной Туймаада-Лизинг, которые будут закрываться. Выработан механизм, опять же, решения этой проблемы с газификацией 2 многоквартирных домов. Но главное наше условие, чтобы при газификации условия жизни наших горожан не ухудшились. В последующем эти дома у нас должны уйти под расселение. В том случае, если при выделении средств из Республиканского дорожного фонда мы будем идти на обустройство кольца в районе, вот как раз где улица Красильника и Автодорожная сливаются. У нас, в принципе, там напрашивается создание большой круговой развязки, но для этого, конечно, вот еще раз говорю, дома должны быть расселены. Вот район авторынка, он всегда вызывает много нареканий со стороны горожан в том, что там вот идет у нас несанкционированная торговля автомобилями, есть захламление территории, прилегающей к авторынку «Лера». И сегодня руководство рынка обратилось ко мне с просьбой помочь в части отведения, скажем так, ответственности по благоустройству прилегающей к авторынку территории именно к «Лере». Вот, я такое предложение поддерживаю. Я думаю, что вот мы соответствующее решение примем, чтобы торговля, которая у нас там идет автомобилями, она проходила цивилизованным образом, без затруднения проезда и по окружному шоссе, без захламления, без нарушений там различных санитарных и градостроительных норм. Завершился объезд в Гагаринском округе, где глава принял участие в праздничных мероприятиях, посвященных проводам зимы, и пообщался с жителями округа. Праздничную программу с концертными номерами и конкурсами для горожан подготовили творческие коллективы ДК имени Гагарина. В спортивных состязаниях по подъему гири приняли участие и молодые папы, которые пришли на праздник с детьми, и школьники старших классов. Порадовали горожан и члены авиамодельного клуба. Дети со своим руководителем запустили в небо модель самолета, который, совершив несколько кругов в небе, под аплодисменты горожан успешно приземлился на импровизированную взлетно-посадочную полосу. Общегородские проводы зимы состоятся 1 апреля на Комсомольской площади и в парке культуры и отдыха.